Продолжаем границы Устюженского и Бабаевского района. Для контраста, чтобы было понятно. Вот так вот выглядит переход дороги. Какие-то отметочки с надписью, там финиш или что-то еще. Йоу-йоу-йоу. Говорят, что эту дорогу от Бабаева до Новой Ладоги не ремонтировали с конца 70-х прошлого века. Вот это вот Устюженский район. С приключениями, но прорываемся через этот участок. Вот дождалась наконец эта дорога, дождалась. Похоже, что действительно за 2 года ее приведут в порядок. Начинается новая полная дорога. Уже то, что проложено от Лентьева. Как-то так, с 19-го года, с лета, когда была обещана сделать эту дорогу, на сегодняшний день произошли такие вот изменения, пока еще не полностью, но хорошие, перспективные, в лучшую